Добрый день, дорогие мои подписчики и гости моего канала. Я сегодня хотела кое-что другое снять, ну и сняла, но загружу сперва вот это видео, а то другое будет завтра. Меня попросили, я показывала, что я купила лимоны, и меня попросили, чтобы я сделала, показала, как я делаю лекарство от кашля. У меня есть уже такое видео, но э, раз попросили, я всегда своим подписчикам стараюсь выполнить их просьбу. Поэтому вот сегодня будет вот это вот лекарство с лимоном от кашля. Вот я брала 4 лимона. Вот они такие хорошие, как пройти мимо. Они очень редко бывают такие крупные и хорошие. Я их промыла в содовой воде. Прям натерла с содой пищевой. Промыла хорошо. Сейчас я отрезаю по бокам. Вот. И вместе со шкуркой я их буду измельчать. Их можно измельчить. У меня будет измельчать мой термомикс. Если там есть косточки, косточки убрать. А у кого нету термомикса, можно блендером, если есть блендер, или пропустить через мясорубку. Тоже можно. Это не проблема. Самое главное, чтобы хорошо измельчить. На свет проверяю, есть косточка или нету. Так лучше видно. Вот так. Такое лекарство у меня стоит всегда в холодильнике. Вот она заканчивается, и я наткнулась на хороший лимон, и я опять его делаю. У меня когда племянники были маленькие, они бегают на улице, а потом в хату заходят и начинают кашлять. Ой, говорит, у тебя есть еще такое лекарство вкусное? Ну да, есть. Накормлю их, и все на этом. Так. Сейчас я настрою его. Сейчас мне надо выставить весы. Вот сейчас я посмотрю, сколько у меня получилось. На упаковке было, что это полкилограмма, но я же там столько много срезала, да? И поэтому, вот, 455 грамм получилось. Накапала тут соку лимонного. Сейчас я сюда добавлю столько же сахара. Так, 455 это будет 910 грамм, да? По новой включаем. Так, 455. Ну, давай уже. Вот так. Все. Теперь я это измельчу сперва, а потом добавлю мед и водку. Ну, все. Очень хорошо измельчилось. Прямо вот прелесть. Однородная масса получилась. Теперь я сюда добавлю мед. Я его поставила немножко греть в теплую воду, а то он сильно застывший. Меда беру также само 455 грамм. Ну, в этой баночке вроде как 500, ничего страшного. Я всю баночку возьму. Ой, как тяжело его выковыривать. Так, получилось 495 грамм. Ну, 10 грамм там на баночке немножко осталось, на ложке немножко осталось. Вообще в этих баночках 500 грамм всегда. Я этот мед покупаю у Баура дома. У пчеловода, так правильно сказать. Теперь
455, ну возьмем, округлим до 500, значит 250 грамм водки мне еще надо сюда. Водка половина веса, а остальное все, вот сколько лимона, столько сахара, столько и меда. Только вот водки тогда половина одного веса. О, что у меня здесь даже не хватит, что ли? Быть того не может. О, 250 грамм. Точно. Вот так. А теперь я опять это все размешаю, потому что мед, он там комочком такой. Размешаю все и потом разолью по баночкам. Ну вот, у меня уже все готово. Сейчас по баночкам разолью. И вот если в баночке другой раз будет осадок такой, не осадок, а как сказать, лимон поднимется, а внизу будет жидкость, это не страшно. Каждый раз, когда набираете, помешиваете ложечкой и потом только принимать. Ой, мимо. О, как вкусно. Так, ну и тут остаточки я в эту же баночку из-под меда, тут чуть-чуть осталось. Еще кусочек меда даже не растворился. Вот так. Вот это я сейчас так поставлю в холодильник. И пусть оно стоит. Каждый раз, когда надо будет, помешать ложечкой и принимать. Принимать при каждом приступе кашля. Ничего плохого здесь нету. Водка, она как консервант. Ну, а тут все полезное. Мед. Ну, сахар, он не полезный, но сахар должен присутствовать почему-то. Может быть, есть еще другие рецепты, но у меня вот такой рецепт. И он нам очень помогает, очень хорошо нас выручает. И всем, кому я уже говорила, или иногда вот у человека сильно кашель, пока он настоится, пока сделают, пока поедут. Эти лимоны купят, пока туда-сюда. Я всегда возьму вот так стаканчик отолью, отдам. Частенько так делаю, но и людям помогает. Очень хорошо помогает. У меня была одна женщина в гостях, и она так сильно кашляла. И говорит, что только уже не делала. И никак. Я ей дала попробовать. Я говорю, вкусно? Она говорит, вкусно. Я говорю, а это от кашля. Я дала ей с собой немножко. Ну и рецептик написала ей. Так она потом, ой-ой, сколько раз мне звонила и благодарила. Говорит, так хорошо помогает, действительно. И детям, то, что тут водка по чайной ложечке. Там водки получится совсем чуть-чуть. Или сделайте без водки для детей экстра. Но тогда она долго храниться не будет. А так это хранится долго. Можете год стоять, ничего ему не будет. Вот такое простенькое, но полезное видео у меня сегодня. Коротенькое. Желаю вам всем здоровья, счастья, удачи. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем отвечу, всем буду очень благодарна. Пока-пока.